Вот так красиво получилась эта шляпочка. Итак, еду в Тель-Авив на работу, буду делать дымоход на камин на втором этаже, продолжать на чердак и на крышу проводить этот дымоход. Сварю там 2 стыка и с другом смонтируем кожух на него. Смотрите, как будет получаться в этом видео. Приятных просмотров. Итак, привет, мои зрители. Выполняю работу. Дымоход на камин. Второй этаж, 2 трубы по метру, 250 и 2 мм толщиной. Стоит оцинкованная, такая же 250. Завариваю 2 отверстия сбоку. Были крепежи. И варю эту трубу. 1 стык здесь внизу и 1 стык буду варить по месту. Труба 2 мм толщиной, электроды 2,5 мм, ток 90 ампер. Погнали, варим с отрыва по привычке. Так что смотрите, как будет все дальше происходить. Итак, смотрим поближе, как получилось. В общем, погнали дальше. Итак, ребята, вот заварил оцинкованную трубу. Когда заказчик мне прислал фотографии, я подумал, что они ржавые, и там отверстия долго буду заваривать, очень тонкий металл. На самом деле оцинковка, хороший металл, просто когда старая крыша была, одноэтажное было здание, было просверлено 5 отверстий. Я их заварил и думаю, что все будет нормально. Тем более еще будет защитный кожух стоять, поэтому еще обработает хозяин, и будет все хорошо. Погнали дальше. Итак, делаю подготовку стыка. Труба 250, оцинкованная, миллиметра 4 толщина, старая, но в хорошем состоянии осталась. Было просверлено несколько отверстий, которых я заварил до этого, и сейчас подготавливаю эту трубу к стыку, чтобы вышла на улицу, на крышу. Это дымоходная труба. В общем, готовлю этот стык. Были элементы олова там. Наверное, шляпа была припаяна на этой трубе, когда дом был одноэтажный. Поэтому все тщательно прочистил, чтобы не мешало потом сварке в обочные элементы.
В общем, как-то так. Итак, поставили вторую трубу, сейчас буду обваривать. Выставляем наверху, там на чердаке, и вот там буду, короче, стык варить. 10-й трубы с отрывом. Очень хорошо, красиво получается. Вот. Закончил сварочные работы. Здесь было 3 дырочки, заварил. И вот стык 250 трубы. Вот так получилось. Дальше труба пошла наверх. Итак, залез на крышу. Вот торчит металлическая труба, которую я варил. Вот стык. Здесь еще будет ставиться кожух, потом сверху будет ставиться козырек. Все еще в процессе. Так что в помещении уже стоит кожух. Сейчас вырежут. Мы замерили сюда кусочек и будем прикручивать, удлинять кожух сначала, потом ставить козырек. Вот такая вот высота. Второй этаж, крыша не очень крутая, пологая. Наживляем на 3 самореза удлиненную трубу, которая как кожух идет. После этого будет ставиться переход, который будет защищать отверстие от влаги. Резинка и снизу алюминиевая полоска, которая крепится саморезами к кровле. Между ними будет металлическая, резиновая герметическая прослойка. Вот так одеваем сверху, опускаем вниз и саморезами аккуратно, очень много их, прикручиваем по всей окружности. После этого будем силиконить. Итак, дорогие зрители, пишите, как вам такое видео, такая работа, что понравилось, что не понравилось, какие замечания, какие вопросы будут. Пишите в своих комментариях, мне будет приятно прочитать ваши комментарии. Следующий этап. Прикручиваем шляпу. Не так-то просто дается с первого раза, но ничего. Сейчас прикрутим. Вот такая она огромная. Хорошо. Опа. Готово. Ну как хорошо. Уже держится. В общем, 3 или 4 самореза прикрутим и будет готово. Итак, разожгли камин, проверяем. Заказчику все понравилось, так что все нормально. Возвращаемся обратно домой.